Что мы продолжаем путешествие по банному фестивалю Баняфест 2024. И вот мы, собственно, в одноименной по названию компании бани от компании Варвара с печками, соответственно же, Варвара. Здесь у нас представлена, скажем так, не особо еще известная рынку печка, ну, уже, собственно, набирающая определенные обороты, печка Термоэлегант, если я правильно помню название. Скорее всего, именно так. Что за печка по конструктиву? Это у нас стальная печь с закрытой каменкой. Все по фэншую, печка для бани. Вот у нас закрытая каменка. Ручка, кстати, не сильно нагревается. Печка топится уже часа полтора, поэтому это, кстати, хорошо, что ручка не сильно горячая, поэтому это удобно. Дверка стальная. Здесь прикольная такая аккуратная декоративная резьба. И облицовка у нас здесь пироксенит. В чем плюс данного камня? Ну, он, наверное, не такой прям комфортный и мягкий, как тальк по тепловому излучению, но он не пачкается так сильно. Убирать его гораздо легче. Стирать с него пятна от воды гораздо легче. Прикольный, хороший, универсальный банный камень. Из интересных особенностей печей для бани без выносного топливного канала, еще и с панорамной прикольной дверкой не так много. А здесь это, пожалуйста, опять наша мода на безрамочность. Очень аккуратная, симпатичная дверка. Закопченная, но это, собственно, показатель того, что печка уже 2 дня работает, прям топит, как не в себя. Но на самом деле здесь все достаточно аккуратно, видно, что печь в принципе может работать с чистым стеклом, просто надо работать с ней поаккуратнее, попроще. Соответственно, здесь задвижечка на стекло присутствует, ручка у нас здесь тугая, но опять же, скорее всего, потому что топят много, как не в себя. Подачи воздуха на стекло прям такой основательной здесь, конечно, нету. Ну, как есть, все-таки банная печь. Размер дров, помещающийся сюда, примерно сантиметров 40. Но опять же, прикидываем, это печь маленького достаточно размера. Она рассчитана на парилки в районе там 16, 18, 20 кубических метров. У нее панорамная стекляшка, и выглядит все это достаточно приятно, аутентично и интересно. Печь прям симпатичная. Давайте так, прикинем, вот она где-то час-полтора, может быть, топится, немного прострелим по возможности нашим чудо-инструментом, какие температурки у нас уже на печи присутствуют. Ручка, сейчас обратили внимание, я сейчас открывал, соответственно, ручка не сильно греется. 75 градусов, нормально. Ручка регулировки, вообще холодная, 50 градусов. Сама по себе облицовка, вот облицовка у нас горячая, 130 градусов. Хотелось бы, наверное, чтобы облицовка была не такой горячей, но почему нет, это зато не так страшно, ну, наверное, горячевато. Крышка облицовки 100 градусов, тут тынц, тынц. Ну, нормально, даже если сильно руку приложить, сильно не обожгешься. Деревянная ручка каменки, ну, скорее всего, тут будет градусов 90, нормально. Дымоход 150 градусов, серьезно. То есть печь прям работает, ничего так по эффективности. Классно. 80 градусов сэндвич, тоже замечательно, максимально безопасно. Мы за безопасность, как вы знаете, особенно в работе с банными печами. Облицовка, изоляция на стене 70 градусов. За печкой изоляция на стене. Тоже хороший показатель. Печка стоит очень близко, в районе 80 градусов, замечательный, хороший показатель. Каменку, наверное, простреливать не получится, камнями все заложено впритык. Ну, верхние камни здесь, понятно, сильно не нагреются, всего 170 градусов. Вниз я не прострелю глубоко. Можно, я думаю, попробовать немножко поддать сюда. Чуть-чуть. Вот тут уже нас готовят парение следующим людям. Мы тут уже смешаем, по сути говоря. Сейчас убегаем. Прикольно работает. Можно, давай хорошо сделаем так. Дверь открыта, поэтому пар видно. Но работает прикольно. Мне нравится. Комфортная печка. Собственно, ссылка на эту печку в описании. Эти печи мы, собственно, продаем. Будет интересно, обращайтесь, поможем с выбором, подберем, и, если необходимо, поможем с установкой. Всем пока.